Брестские гимназисты взяли удел в международном конкурсе СССР и отримали узнагороды ЮНЕСКО. Об марах и досягнениях юных письменников и будущих журналистов репортаж Катерины Страхи. У брестской гимназистки Яны Архипенко любимым школьным предметом за все да была математика. А лет того часа, как у класс пришла новая наставница английской мовы, все изменилось. Яна открыла у себе талант письменника. Первой мастерской спробой пера для девушки стала эссе, которую Яна дослала на международный конкурс ЮНЕСКО «Мой герой». Нужно было описать своего героя. Я описывала Виктора Кочкина и Данила Анастасина. Это инвалиды, которые победили в минуте славы на проекте на на телеканале ОНТ. Вот я немножечко о них рассказала. Они представились мне как сильные личности, которые могут танцевать брейкданс без ног. Вот. Ну, они действительно достойны этой награды. Я об этом написала свое сочинение и заняла одно из первых мест. Такий виник натхню десятиклассницу. В худким часі Яна стала удельницей конкурса ЮНЕСКО «Я громадянин земли», який проходил у Японии. На гэты раз у своей мысе девчина подняла тему экологии. Тысячи детей из усяго свету дослали сюды свои работы. Сочинение Брестской гимназистки трапила у лидеров. Очень хорошо, что у нас есть такой клуб ЮНЕСКО, который э, побуждает детей развивать какие-то свои творческие способности, э, раскрывает их таланты и не заставляет сидеть. Я на месте. Еще одна удельница японского конкурса Лизавета Захарова с детства марить о профессии журналиста. Увольная от учебу час девчина складая верши, пишет оповедания и сочинения. Складанную навуковую тему в своем эссе девятиклассница презентовала мало того, что на английской мове, да и ещё у незвычайной интерпретации. Сочинение у меня было немножко неформальное, потому что представила я его в виде сказки, потому что, на мой взгляд, сказка – это тот жанр литературы, который доступен всем людям всех возрастов. Мозаика. Такую назву носит клуб ЮНЕСКО, который действует на базе Брестской гимназии номер один три года. ягод члены – активные, необыяковые до проблем на школьники. Одна из таких – переможца международного конкурса «Мой герой» Ганна Брынчук. Я описала своего героя. Это мой папа. Его зовут Брынчук Руслан. Он детский хирург. Он работает в больнице с детьми. Он очень добродушный, великодушный человек. Как в последующем я хочу стать более похожей таким, как он. Стараемся собираться хотя бы раз в неделю, обсуждать какие-то вопросы, проблемы, строить планы, то есть думаем о перспективах. И вообще ЮНЕСКО, конечно, это кладезь талантов, это, это возможность просто двигаться дальше и возможность заниматься и самовоспитанием, и, и воспитанием. Для, наверное, младшего поколения. Зараз члены Брестского клуба ЮНЕСКО кто рыхтутся до удела у конференции Организации Объединенных Наций, якая пройдет у Минску весной этого года. Катерина Страхат, Игра Накопян, областные новины, Брест.